Так, третий день работы у нас. То есть по бокам мы выложили стенки до основания арки. И внутри начали ложить с огнеупорного кирпича огнеупорную ставку. То есть сам камин. Мы сегодня прервались, потому что нам надо, чтобы подсохло маленько все до завтра. Почистили. Ну и вечер пилить темно уже. То есть нам не видно. То есть можно было еще, конечно, все сегодня. Но уже как бы время. Вот. Это третий день у нас работы. Третий день наш. Нового камина в Перми. Повороты мы сделали. Сделанных видно, наверное, видео. Низ мы закрыли. Закрыли для чего? Для того, чтобы там у нас почищено все уже падать. Чтобы раствор не падал, не морал. Здесь мы тоже уже решились.